читаю стихи из своих книг. Понемногу, частями. Книги беру разные, так что присоединяйтесь. Заканчиваю читать книгу «Беспокойные стихи». Никогда не поверю, прощанье вспоминается с привкусом встреч. Даже странное, просто молчанье души наши безропотно лечит. Не войду, отступлю на пороге, оглянусь. Нет разлуки в помине, а за дверью бездомность дороги. Никого та дорога не минет. Рассеян свет на пятачке судьбы, волнительно и пусто. Молчу у жизни на крючке, ведь смерть не пробуждает чувства. Но растворится ли печаль? Она, как прежде, одинока и не исчезнет невзначай ни к сроку и никак до срока. Нет, не пронзить пространство, сны, мечты и будни. Взвейтесь к небу, есть только позывной весны. В объятиях с ней давно я не был. Странные мысли за ужином. Куриные сердечки в грибах, в сметане. Хочется есть, но такая жалость, вкус их сердечный, немного странен. Сколько ж им на тарелке жить осталось? А ведь было время. Сердца стучали, и верилось, будет. И было ж, братцы, а теперь конец. Забудь о начале, кому-то плакать, кому-то смеяться. Не хочется думать о смерти, поверьте. Но думаешь, глядя на такое блюдо, сердечко куриное круг очертит, и все. Жизнь навсегда забуду. Ночь поглаживала нежно, рассыпая звуки в уши. Только разверзалась бездна, чтоб спокойствие нарушить, и взлетал я, и парил я над землей, и камнем падал. И сгорали мои крылья, видно, так кому-то надо. Если нет дорожки лунной, значит, быть к земле поближе. Если жить легко и умно, будет жизнь полней, но жиже. Смотрю и не дышу. На лепестке цветка слеза висит, подрагивая телом, как на пружинке, словно между делом забыла, что упасть должна. Варзуга – это древнее поморское поселение на юге Кольского полуострова. Разину в рот и глаза тараща, без устали щелкая аппаратом среди куполов и глаз собачьих, которые мне бесконечно рады, хрипят восторга, ком глотая, оторопело сжимая мобилу. В старую варзугу я врастаю, как будто сердце она мне пробила насквозь, пусть нечаянно. Осколки летят из прошлого, а значит, живы. Мы все, как ниточка за иголкой, как слово, которое здесь не лживо.
Северное солнышко. Как солнце вылупилось звонко, и на ветру вдруг засверкало, как наше вечное начало, скользя лучом по снегу тонким и вырисовывая смело на белом темные прожилки, и на лету, рыхля снежинки, оно тихонечко горело, как все на севере. Без фальши, без фарисейства, без обмана, своей работой филигранной. Здесь солнце ближе, хоть и дальше. Вот и закончилась книга «Беспокойные стихи».